привет всем с вами павел по комментариям по самым на которых больше всего был палец вверх написано было чтобы сделать видео про прокачку спины потому что кто-то породил себе спину я сейчас сделаю видео с упражнениями как прокачать спину но я также хотел сказать о некоторых вещах тех для тех у кого со спиной проблемы очень многое зависит от того как вы ходите форма простой ходьбы вот как по улице ходите да очень форма имеет огромное значение. Как вы приземляетесь ногой. <laughs> Посмейтесь над моим русским пока. Как вы наступаете, да, своей ступной ноги на пол. И всякие такие небольшие вещи, они имеют очень огромное значение для спины. И я об этом также поговорю. Сейчас я покажу вам э, упражнения для прокачки спины. Первое то, что нужно знать, это то, что на спине очень много мышц. И они все имеют разную функцию. Например, я сниму, чтобы легче показывать было. Здесь вот эта мышца есть. Вот эта мышца, она чисто, все, что она делает, это она тянет руку вниз. То есть все упражнения, где локоть идет вниз, это вот эта мышца за это отвечает, да, против гравитации. Когда сейчас я... она с гравитацией падает, то есть мышца не напрягается. Когда мы идем против гравитации и вниз тянем, то напрягается эта мышца. Некоторые мышцы, они тянут назад руку. Вот как впереди у нас грудь вперед тянет, то у нас противоположные мышцы сзади назад тянут. То есть это очень важно понимать, потому что зная эти моменты, можно создать уже свои даже упражнения, которые будут прокачивать спину. То есть вот эта мышца вниз тянет, раз вниз, потом другие мышцы, сейчас они напрягутся, они назад тянут. Видно, да? Итак, мы начнем с видео. Первое упражнение, конечно же. Первое упражнение, конечно же, для вот этих мышц широчайших, потому что мы будем вниз тянуть наши руки и подтягивания. Сами угадали, наверное, Те из вас, которые не умеют делать подтягивания, начинайте чисто стул ставите и помогайте ногой для подтягивания. То есть вы не полностью весь вес на руках держите, чуть-чуть на полу. Те, которые могут уже подтягивания делать, то делаем простые подтягивания. То есть концентрируемся, опять же, чтобы мышцы спины э, напрягались и вниз руки опускали. Понятно, да? То есть мы концентрируемся не чтобы руки сгинались, как некоторые делают потягивая вот так, да? Нет, мы делаем широкие, и чтобы руки вот сюда садились. То есть это первое спинное упражнение для вот этих мышц. Второе упражнение это подтягивание вверх ногами. То есть это прокачит более внутренние мышцы спины. Выглядит вот так. Поднимаем ноги. Не обязательно на турнике. Это можно исполнять на грусях. Опять же, концентрируемся не чтобы настолько руки сгинались, сколько назад тянуть, чтобы спина, спина напрягалась. Вот это упражнение может смешно выглядеть, но оно хорошо прокачивает тоже широчайшие мышцы спины. Найдите двое брусьев, где можно вот так руки поставить. И мы чисто вот это делаем. Поднимаем себе. Опять же, чем шире вот эти будут дальше, если они были бы пошире, то у меня бы тяжелее это давалось это упражнение, намного бы тяжелее, была бы лучше прокачка. Еще раз покажу. Раз, раз, с другой, с другого ракурса. И последнее упражнение, оно самое тяжелое. Мы начнем сначала с, с согнутыми ногами, потом с ровными ногами, когда вы научитесь. Это самое лучшее для... Оно для широчайших, но оно также внутреннюю часть широчайших напрягает, когда делаем. Сейчас вам покажу, как они выглядят. Это горизонт, подтя... поднятие горизонта получается. Сначала согнутыми ногами. я ставил уже видео поучу, а, учить горизонт если да то там я объясняю как выучить бы его и потом начинаем то же самое только с ровными ногами здесь у меня места недостаточно поэтому я сверху начну и вниз буду впускать. раз оно прескочает и спину верхнюю часть спины очень сильно Раз. Прокачка поясницы выглядит вот так. Можно это выполнять на полу, на брусьях намного лучше выходит. Это будет сейчас прокачка поясницы. Начинаем так. Руки за голову. Низ. Как можно выше. На прокачку поясницы можно делать наоборот, то есть держимся руками, поднимаем ноги. Если правильно делать, то гарантирую, что... Поясница, почу... Поясница почувствуйте. Так. Забыл последнее сказать. Когда ходите, если вот это ваша рука, э, если вот это ваша нога, да, наступаем всегда на переднюю часть возле мизинца ноги. То есть, когда вы ходите, сюда наступайте. Потом на, на заднюю ступень, на пятку. На пятку лучше вообще не наступайте, если можете. Всегда наступаем вот так. То есть это дает нам амортизацию и не дает, когда наступаем на пятку, оно дает большой импакт и не, а, поясницу сильно сбивает. То есть всегда ходим, наступая на переднюю часть ноги. Потом когда ходим, я не знаю, в зеркало лучше всего посмотреть вам. Нужно тело держать полностью ровными. И пресс обычно, когда люди ходят... Если вы когда-нибудь разговариваете с физиотерапевтом, он вам скажет, что пресс должен быть напряженный постоянно, когда ходите, если у вас с поясницей проблемы. То есть вы выпрямляете, вы не вот так ходите, да? И вы, и вы не вот так ходите. А вы ходите прямо. То есть представьте, я слышал такое выражение, представьте, что вас повешали на вешалку и что вы пиджак. И вас вытянули. То есть вы ходите всегда вот так в вытянутой форме вытянутый и вот так ходите, наступая на переднюю часть ноги. Я сейчас пройдусь несколько раз сюда обратно, чтобы вы видели, как это выглядит. То есть представляем, будто у вас подвешили и ходим. Наступаем опять же на переднюю часть ноги, да, стопы, переднюю часть. Ходим почти как на носочках. Я почти всегда так хожу. То есть, может вам выглядит смешно, но я почти всегда так хожу. На, наступаем на переднюю часть стопы, на носочки. Почти на носочках, можно сказать, ходим. И грудь вперед. Тело ровное. То есть...